З нами зараз Джим з Харкова, який робить власноруч рами. і я думаю, багатьох цікавить питання, як же це зробити, де можна взяти карбон, як це все робиться. Можеш коротко розказати, просто як це все виглядає? Да, Привіт. Uh... В принципе, у нас есть некоторое количество людей в Украине, которые делают карбон разного качества. Можно его в принципе купить в разных местах, можно сделать самому, если есть опыт. Ткань точно так же покупается. Первые образцы я делал с товарища самодельные, то есть сами мазали, все делали. А лекция градация камина специально. Да, это специальная ткань. Ну, изначально это нитка из карбонового волокна определенного сорта, она тоже бывает разная. Из нее плетется ткань, потом берется ткань, укладывается и пропитывается смолой. Вот после этого смола отжимается, это все засовывается в форму, э, в идеале запекается, ну и собственно получается лист. А а запекается как? в чем? Запекается обычно в автоклаве при температуре там разной, но чем чем больше, тем лучше. Самый лучший карбон, который у нас есть, запекается при температуре 150 градусов. А с каких технологий ты вообще не это все? Знаю, я, я много знаю всяких штук не помню откуда, если честно. Я, не так, ну, а ты робишь рамы уже с Да, да, это наиболее оптимально, потому что, ну, качество плиты хорошее, реально, и, то есть... Ты нам сдасы свои явки, пароли, где ты берешь, что почем? Можно погуглить, все находится, реально. Окей, а ты сам малюешь схемы по риску, так? Да, я проектирую, ну, рама, которую я сделал сейчас, она спроектирована мной исходя из какого-то опыта, который у меня имеется. Ну, в общем так, есть там две версии, одна со сменными лучами, одна моно. Ну, моно как бы дорого разбивать, а со сменными лучами и дешевле в производстве, и практично очень. Mm -hmm. mm -hmm. То есть ты делаешь кресление и отдаешь на полицию рис? Да, да, Сейчас до нас едет. Окей, okay. а ты планируешь продавать рамы? Да, на данный момент я как раз делаю новую партию и там рамы на продажу. И сколько ориентовно цена будет? Цена будет как у Китая, который можно у нас купить. То есть рама со сменными лучами 1400 гривен, а рама Мона 1700. Но при этом качество карбона, собственно, фирменных рам, который стоит по 100 баксов. есть название храм уже называется они ну, это первая версия, она называется Proto X 215, ну, так, прототип креста 215, ну, вот пока такое название. Доброе. И еще такое питание. ты знаешь, с каких которые тоже этим занимаются конкуренты, уже собирается продавать рамы. Я бы сказал, конкурентов нет. Есть еще люди, которые делают, но они делают, в принципе, другое. Они делают формованные рамы, легенькие, гоночные. Хотя моя, в принципе, тоже очень легкая. Вот. Это немножко другая тема, и как бы, в этом мы не пересекаемся. А в можно будет на замовление, там, разработку рамы, например, або копировать какую-то раму? Типа, люди тебе дают какую раму, говорят, я хочу такую самую, Або можно заработать сделать такую самую раму, как в ТВ, только с буквой М вырезанной, например? вот такое, типа, какие-то мелкие апгрейды, это реально. Но делать совсем что-то на заказ это довольно-таки сложно. И иногда людям нужны запчасти, а это крайне невыгодно, потому что карбон очень дорогой. Mm -hmm. И если делать, то надо делать партию и как бы mm -hmm. что-то одно сделать это очень проблематично. Я созрин. Добрый, дякую даже.